Игрока давайте сначала, игрока, да. Я скажу по игре, как бы, но ну, могу сказать, что мы победили в первую очередь командой, как бы все боролись, все молодцы. Командный баскетбол принес свой результат, как бы в концовке мы их додавили за счет командных действий. Всех поздравляю с победой. Я думаю, я все. стоял хороший соперник. Они обыграли команду «Химик», «Динамо», и там достойные игроки, опытные. И видно, много эмоций у них ушло на эту игру. И сегодня наша команда показала, что она не способная, а боеспособная команда. То есть тяжелый момент мы не сломались. И, и тот план, который у нас был на игру, мы его старались придерживаться. И в конце, конечно, длинная скамейка, то, что мы играли длинным составом. И сегодня каждый игрок, который выходил на площадку, он сегодня помог победить. Даже те, и скамейка сегодня очень хорошо работает. Ну и, конечно, болельщики. Я благодарен болельщикам. Они сегодня гнали команду вперед, и чтобы хорошо защищались и чтобы нападали. Я их тоже благодарю. Благодарю всех одесситов, всех, кто нас поддерживал. Спасибо большое. Все? Сейчас тяжело что-то говорить. Свою игру отдали просто. Спасибо болельщикам, что приехали поддержать. Сейчас надо смотреть игру, разбирать. Только тогда можно будет что-то сказать. Сейчас ничего не могу сказать. Свою игру отдали. Спасибо. Я давно не представлял, что можно в мужском баскетболе играть в таком зале, без табло. Комментатор говорит по-русски, обсуждает это все через... Непонятно, американцы не понимают, когда атаковать. Я, я не понимаю, это не, не есть организация. Но матч проиграли сами, в конце не потеряет раздол мяч этот, мы спокойно выиграли игру. Нашли, нашли защиту, и лавка короткая. Не хватило игроков, Челована особенно. Больше комментариев нет.